М? Кто это у нас там? Эй, эй, эй! Шанель, ну ты его сейчас опять доведешь, потом... Тихо, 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 ребята, вы что? Блох висит на... С ума сошли. Можно как-то спокойно, мирно это все, нет? Бесполезно. Спокойно, мирно не будет. Ребзя. Ну, хорошие. Рты не закрываются у этих двух. Да, конечно, Шанель. У нас лишние шторы, лишнее вообще все, ешь. Да. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.